Отпусти, отпусти. Там будет Ваши впечатления мальчики. В первую очередь хочу сказать большое спасибо болельщикам, которые не столь короткий путь приехали поддержать нас. Было очень приятно видеть их. Про хочу сказать. В прошлой игре не выполнили, когда играли с Одессой, не все установки тренера выполнили. Хотели реабилитироваться за это показать хороший настрой, хорошее желание на игру. Порадовать также своих болельщиков хорошей игрой. Играли все командно, все поддерживали друг друга, помогали друг другу. Вроде все получилось. Если можно, вопрос по окончанию матча. Был такой момент, что вы уже где-то ну, жалели политехнику, все-таки дома играешь, уже там 120 именно кидали? Ну, жалели, не жалели, но где-то чувствовалась уже какая-то расслабленность. Особенно в последние пять минут, когда уже был большой разрыв, уже хотели сделать такой красивый баскетбол, уже какое-то шоу показать. Немного сказывалась усталость. Так. Если можно вопрос господину тренеру, но вот в э, концовке матча вы уже посадили своих... Э, ну, мы можем отпустить игрока, наверное, да? Если вот. больше не вопросов. А, да, окей, молодец. Спасибо. Так. А вы посадили легионеров э, на площадку, это уменьшило зрелищность матча, меньше с было. Вот как, почему вы решили Можешь. издать интерфейс? Ну да, ну насчет ну, сломбланков я, тут, Белик, на слонбланков я не, не согласен, потому что как раз а, больше всех слонбланков сделал беликов, да, и он пошел в ротацию. Да. А, нет, ну у нас была, если брать тактику на игру, конечно, нам была задача сегодня использовать как можно больше ротации игроков. У нас 10, и мы всех старались более-менее не перегружать, использовать. И это нам удалось, потому что мы хорошо начали игру. Сделали хороший отрыв в первой половине и старались э, играть с такой же энергией второй э, всю игру, да, но э, в то же время смотреть, чтобы не перегружать игроков, потому что у нас воскресенье, воскресенье э, через день. У нас игра с Гаверлой, да, и выездная игра, так что две игры подряд играть через день на выезде не так легко, да, и, конечно, нам было важно сохранить силы и на воскресенье. Но хочу сказать по игре, как я уже сказал, первая половина нам э, хорошо все удавалось, и тактические решения, игроки были сконцентрированы. Э, Но второй половине и Львов немножко пере, перестроился и э, показал характер, да, и... И не могу сказать, что мы все правильно сделали, но была интересная борьба, игра, игра, агрессивная игра с обоих сторон команды, которая, наверное, понравилась зрителям. И как уже игрок заметил, спасибо нашим зрителям, которые приехали, нас поддержали еще в таком красивом виде да, перед Новогодним. Да. Так что была, был хороший баскетбол, хороший настрой, то, что и нужно. Да. Спасибо. Да. Так, спасибо, Донкую и все налепше.